Спасибо, Геон, спасибо солдатам, что не упали, когда в 45-м в крови и потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. Мы эту победу вовек не забудем. Пусть милое солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь не очень нужен взрослым и детям. День Победы, 9 мая, праздник мы в стране весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшихся в семьи с войны. В этот день мы чествуем дедам, защитивших родную страну, подарившим народам победу и вернувшим на мир весну. Да, на восемь смертельно шли вы, честно верные сыны. О жизни мирной и счастливой мечталось вам среди войны. Вы от фашизма мир спасли, вы заслонили нас сердцами. Покон вам низкий до земли, долгому вечным перед вами. Вы героически прошли с боями все 4 года. Вы победить врага смогли и заслужить любовь народа. Спасибо вам, отцы и деды, спасибо, братья и сыны, за ваш подарок, за Дню Победы, за главный праздник всей страны. Булат Акуджава, песенка о пехоте. Простите пехоте, что так неразумно бывает она. Всегда мы уходим, когда над землей бушует весна. И шагом неверным по лестничке шаткой спасения нет. Лишь белые вербы, как белые сестры, глядят тебе вслед. Не верьте погоде, когда затяжные дожди она льет. Не верьте пехоте, когда она бравые песни поет. Не верьте, когда по следам закричат соловьи. У жизни со смертью еще не окончены счеты свои. Нас время учило, живи по-походному, двери творя. Товарищ мужчина, а все же заманчива доля твоя. Весь век ты в походе, и лишь одно отрывает от сна. Чего ж мы уходим, когда над землей бушует весна? Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты. Марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом. Это речи и беседы. Это дедушкин альбом. Это фрукты и конфеты. Это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны. Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда в 45-м. Вы кровью и потом добыли победу, вы молоды были, а сейчас уже деды. Мы эту победу вовек не забудем, пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете, ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Наши деды подвиг совершили, от фашистов родину отбили, и не важно, сколько лет пройдет, подвиг их у нас в сердцах живет. Вспомним всех, кто не вернулся с боя, молча вспомним их, конечно, стоя. Вечный же огонь пускай горит, им от нас спасибо говорит. И ликуя, флаги поднимая, выйдем на парад Победы в мае. Незабытый подвиг и цена, с праздником Победы вас, ура!